сети требуют отменить Владимира Соловьева после его жестких оскорблений в адрес Виктории Бони в прямом эфире. Минуту. И не этой потрепанной шалаве открывать свой грязный рот. На защиту телеведущего встала актриса Яна Поплавская, которая назвала Боню эскортницей и заявила, что порядочные женщины не должны ассоциировать себя с подобными персонажами. Сама Боня уже готовит заявление в полицию и обвиняет Соловьева в работе против народа. В ответ телеведущий выразил недоумение, почему блогершу до сих пор не признали иноагентом за ее жизнь в Монако и попытки хайпа на патриотизме. А больше новостей у меня в профиле, подписывайся.